Спасибо всем, что приехали. Я сегодня обращаюсь в большей случае не к вам, которые приехали. Вы знаете, три года, два года с половиной мы пытались найти общие слова, общее мнение для сближения. А сближение это есть любовь, как говорит Господь, любовь это есть Бог. Но Нашлись люди, которые этого не понимают. И вот, я хочу сейчас обратиться не к вам. Там я уже сказал спасибо и за то, что вы приехали, и за то, что вы помогли сегодня тем, кого я вез сюда, и разбились нечаянно, ну, всякое бывает. Я обращаюсь к тем, которые, может быть, услышат. Жаль, что СМИ э, блокируют, Влада блокирует работу СМИ нашего съезда. Но я хочу к ним обратиться председателя районных организаций. Ребята, неужели вы не видите, что большинство ваших друзей получают минимальные пенсии? Мы имеем, вы знаете, на всех сайтах выложены данные Департамента пенсионного фонда Минсос Вы сами смотрите, видите, какие там цифры. И то, что вы получили орден за заслуги, не будучи в Чернобыле, и получаете там 26% минимальной пенсии к вашей пенсии. И вы думаете, что это уже все, вы взяли Бога за бороду? Рано или поздно за это предательство надо будет ответить. Я про... Вы знаете, я не хотел заниматься политикой и ничем. Я служил потихоньку. Но... Понял, что надо кому-то сделать. И вот мы с друзьями начали это делать. И мы оказались шкурниками. Я спрашиваю, кто из вас шкурник, получающий 8500 и сидящий в кресле председателя? Андрей шкурник. Или получающих 6000 и сидящий в кресле председателя районной организации? Или тот, кто 2100 получает? Или тот, кто? Или тот, кто лежит? А еще другой? Закон гарантирует нам судовую защиту. Но не все могли, как вот Андрей говорит, э, пойти в суд. По разным причинам. Вот поэтому ничего не мешало Андрееву. А в отставить и заняться 6, 8, 10. И выйти на тот же самый э, уровень поэтапно. Мне и проскоренному моему другу. Без результата. Но кто добьется 6, 8, 10? поэтапно, потому что эти осовременивания, вы посмотрите, 6 тысяч гривен пенсии осовременивание добавляет еще 415 гривен. 2 тысячи гривен пенсии осовременивание, осовременивание добавляет 415 гривен. Есть здесь социальная справедливость, а на переговорах я трижды вот товарищи идут соврать. Спросил Наталью Юрьевну. И хочу спросить четыре раза. Наталья Юрьевна, вам покажут это видео. Вы как сказали, ваш проект резолюции должен быть социально... Справедливым. Справедливым. Социально справедливым. Мы же не выступаем ни от кого, чтобы у нас... От кого-то заберите и кому-то дайте, и нам дайте. Ни в, ни в одной нашей резолюции нету слов выполнения решений судов и т.д. Эти резолюции писали вот, мы. Раз, два, три, сидим здесь, пять человек. А тут АЮБ и давайте посмотрим. Я написал прокуратуру по проверке статуса АЮБа и его членов. Почему? Станционщик, который работал на производстве, получал нормальную повышенную зарплату за степень риска во время ликвидации аварии опять становится ликвидатором, получая пятикратный размер, работая там два года, у меня не было возможности э, там быть два года, я был там 156 суток, да, я не был тогда священником, да, я был простым сантехником, да, меня признали туда за политом, то было такое время, и вот сейчас другие люди, и со мной вместе, э, были в палатах, один получает 8 тысяч, и никуда не ходит, и на то собрание, ни на то акцию. И другой, который не был в зоне, получает 8 тысяч, и тоже никуда не ходит. Но есть большинство из моих людей, которые, которые были вместе со мной, получают минимальные пенсии и умирают уже. И сейчас у меня есть чернобыльцы, которые умирают рака легких больной, сделали глаз. Да. Спасибо. Я вас прошу, чтобы вы поняли Мы не хотим ничьей крови. Мы хотим по социальной справедливости и думаю, что вы тоже это донесете своим председателям районным, городским и областным. Спасибо за внимание.